Смотрите, какой дизайн классный просто. Для обуви. Все придумано. А, смотри, как классно, видишь? Если хотите сэкономить, не нужно вот так вот делать мебельщики и экономят огромный бюджет, да? Классное решение. Я такие решения очень рекомендую. А стиралка, сушилка здесь будет. Розеточки. Так, спрятали здесь у нас эти щитки. Да, абсолютно. Штанги. Просто смотрите, как классно. Классный керамогранит по ткани. Мне очень нравится вот это вот решение. Экономит вам бюджет на шкафах. Вы видите, здесь делают вот такие вот планки, крепежи и все. И на этом очень экономится вот эти вот шкафы. Понимаете? Вот, пожалуйста, смотрите, очень крутое и классное решение.